Боишься мне ответить? Конечно. Просто жесть. Итак, друзья, сейчас хочу зайти в дом, просто поглядеть, изменилось там что или нет, пока днем. Трава вообще бешеная, не знаю. Как бы не цепать никого, клещей там, не клещей. Ух, все по-прежнему, по-моему, ничего не изменилось. Плакаты так с закрытыми, с закрашенными глазами висят. Единственное, мне кажется, здесь был стол, которого сейчас почему-то нету. Он подперт, наверное, дверь. Не знаю, может, чтобы выветривалось или что. Слушайте. Не буду стараться аккумулятор фонарики, потому что я здесь пробуду еще всю ночь. Вот, вкратце сейчас схожу за камерой, достану, камеру поснимаю здесь получше, потому что вот здесь, например, есть до сих пор лежит пентаграмма, нарисована, не лежит она, нарисована, если вы видите, да? Разбитая посуда, как бы я не помню точно, когда она разбивалась. Охренеть. Может быть, я так положил? Не помню. Может, его перевешало? Вроде хорошо положил, не знаю. В принципе, мог соскочить. Может, перевесил он такой, как бы, со всех сторон. Потому что я здесь пробуду еще всю ночь. У него вес. В общем, ну сразу такой дрожь. Интересно. В общем, друзья, сейчас я все сюда принесу. Ну и буду ждать ночи. Поставлю камеры.
Вот, собственно, почему я сюда приехал. Потому что я хотел снова вернуться в этот дом. У меня появилось много нового оборудования. Вот, я хочу здесь установить сразу камеры, сетки. Ну и все применить в этом доме. Посмотреть, что произойдет. Да, тут еще осталась пентаграмма изгнания, воск от свечей. История этого дома начиналась с канала Нерв. Мы тут обнаружили куклу, которая перемещалась. Возможно, вы помните, кто-то смотрел. Кукла была в печке, и она просто исчезла. Туда кто-то ее утащил или убежал вовнутрь. Вот. Было еще много разных моментов страшных. Были изгнания, которые, я не знаю, получились или нет, потому что после того приезжал я сюда уже один. Конечно, не с таким оборудованием, которое у меня есть сейчас. И тоже были голоса, был какой-то огонек. Я сидел на стуле, даже голос был. Просто я все это вспоминаю, и мурашки по коже. Чего стоят только вот эти постеры, альбомы, фотографии с закрашенными глазами у людей, у животных. Только от этого уже пробирает жуть. Что я могу сказать? С самого прихода как будто вода льется. Как будто бы кто-то скребется. Друзья, тут случайно наткнулся на кое-что. Я помню, в этом доме были кости. Но в данный момент я видел вот это. Чья-то челюсть. Не знаю, кому она принадлежит. Чем-нибудь... палочки никакой нет. Вот есть какая-то. Ну, похоже, наверное, на животное на какое-то. Как-то подумал, что, возможно, в связи со всем этим, ну, когда челюсть нашел, да, животное получается, какое-то, глаза закрашенные. Мне кажется, что, возможно, но это не точно, в этом доме, может, проводились какие-то ритуалы страшные именно, демонические, по призыванию кого-либо, какие-то жертвоприношения или что-то в этом роде. Потому что прям челюсть, я не знаю, откуда она может валяться в доме. Ну и плюс, я говорю, все вот эти глаза закрашенные. Это прям какая-то просто неописуемая жесть. Возможно, был кто-то вызван когда-то давно, кто здесь поселился и от кого до сих пор не удалось избавиться.
Ну, даже сейчас, да, вот сейчас смотрю. Здесь прям какое-то пятно, как будто бы кровавое. Сейчас покажу. Вот этого пятна я раньше не наблюдал. Возможно, полилась какая-то краска, я не знаю. Но ну, видно, старая, какая-то, блин, засохшая. Все еще жду темноты. Уже темнеет. Время 22 часа. За окном еще светловато. Что могу сказать на данный момент? Скрипы не прекращаются. Я не знаю точно, мыши это или нет, но они постоянные со всех сторон, эти скрипы. И еще, пока я рассматривал дом, рассматриваю дом, нашел несколько интересных вещей, опять таких же, я не знаю, кровь ли это или что-то еще, но выглядит это жутко. Просто я сразу не обращал внимания на это, но сейчас обратил. Я не знаю, может быть, это есть в начале видео. Вот этот вообще похож на какого-то барана или козла. Вот этот след. Также это не похоже на какие-то подтеки, потому что они бы были, наверное, везде. Они именно напоминают какие-то пятна. Не знаю, пятна крови или чего-то такого непонятного. Как будто бы справа от меня вот здесь, возможно, так сыграл фонарик, который у меня светит. Не знаю точно. Пока жду. И странно, включаю камеру, и ничего нету. Никаких. Вот. Сейчас. Ну, это, наверное, трудно уловить микрофону. Но бывают звуки и намного громче, чем раздался вот сейчас. Итак, друзья, в данный момент уже наступила ночь, полная темнота. Я установил 4 камеры ночного видения и сетки для ловли призраков. У меня наготове Эми и Polaroid. Если что, я готов снимать и проверять. В данный момент я хочу начать сразу с наушников, с микрофона, попробовать выйти на контакт, потому что раздавалось очень много разных звуков, не похожих на какие-то машины, были похожи на машинные шорохи, ну и также были какие-то возгласы, как будто бы. Поэтому сейчас пробую именно начиная с микрофона. Сущность, которая здесь обитает. Ты можешь со мной выйти на контакт. Такие шорохи сейчас. Еще на сетке как будто бы что-то там было.
Вот, честно скажу, дверь могла открыться и сама, потому что я ее закрывал от комаров. Несколько раз она сама открывалась. Но шорохи — это как будто бы знамение какое-то. Вместе с этой. Сейчас я попробую сфотографировать сразу. Фотографирую на длинной выдержке. Еще сделаю одну фотографию. И попробую замерить Эми. Сейчас, по-моему, было сразу. Сейчас 0. Двенадцать. 5, 12. 8. 14. 51 возле двери. Очень большие показания именно возле двери. Попробую от нее отойти. В этом месте самые большие были. Отхожу. Отхожу и по нолям. Если это не мистика, то я не знаю. Именно с прибором подхожу. Это жесть, конечно. В данный момент итог. Как я уже сказал, дверь могла открыться и сама. Но шум, шорохи, которые после этого последовали, у меня такое чувство, что сюда как будто бы кто-то вошел. Все это не просто так. Сейчас попробую еще раз наушник. Все это не просто так. Сейчас попробую еще раз наушник. Чувство какое-то нехорошее. Не знаю, попробую еще раз наушники. Сущность, которая здесь обитает. Ты можешь со мной выйти на контакт. Вот эти висюльки болтаются. Просто на сетке увидел какое-то шевеление сейчас. Будто бы был сейчас какой-то голос. Какое-то слово. Может быть, конечно, мне показалось.
Откуда идет? По-моему, оттуда. Кстати, звук похожий. Надо посмотреть. Неужели подвал? Просто я не помню, чтобы здесь был подвал. Какой-то, я не знаю. В общем, стоит какая-то чаша. Для чего она, понятия не имею. Это получается не подвал, а даже стрёмно ее открывать, если честно. Что у нас здесь? Какая-то гадость. Как будто бы лист бумаги какой-то. Да, стрёмно. Туда руку засовывать, еще крышка захлопнется. Не знаю, блин. Надпись. Поиграй. Ерунда какая-то. Сейчас. Посмотрим. Так, друзья, я, честно, не понимаю, что это может быть за надпись. У меня подозрение, что это осталось либо от предыдущих хозяев, либо от ритуалов, которые, возможно, здесь происходили. Но это моя точка зрения. Не думаю, что это могло появиться прямо сейчас. Блин. Сейчас попробую сфотографировать на длинной выдержке. Сначала проверю по Эми. Может выключиться. Я уже подумал, возле нее даже не включаться не хочет. Так, перевел на Гауска. Есть 19. 10. Попробую отвести от нее. Так, света маловато. Отвел 0.
Странно. Попробую еще сфотографировать с длинной выдержкой. Так. Что это сейчас? Ты бочонок упал, что ли? Волокордин вроде написано. Офигеть. Сколько бабочек. Они все погибли, конечно. Просто жесть. Просто жесть. Просто жесть. Просто жесть. Охренеть. Блин. Сейчас. Это было просто неожиданно и очень жестко. Ладно, волокордин упал. Здесь прям какая-то... Вот это да. Блин. Фух. Я, честно признаюсь, мышей я не слышал. Волокордин еще можно как-то столкнуть. Но чайник, вот этот, это просто какая-то прям какая-то жесть. Я вот очень не помню, на краю он стоял или как. Где-то он был с краю вроде бы. Но, блин. Фак. Сейчас я хочу попробовать отключить все сетки. Принести сюда, в эту комнату, все камеры. Установить их по всей комнате. Выключить свет. Надеть наушники. Слушать и спрашивать. Пойду на кардинальные меры, но, возможно, такие меры и дадут какой-то эффект. Ты можешь что-то мне сказать? Либо появиться в своем обличии. Я могу записать твой голос, если... Сейчас было четко. Хороший был звук. Какое-то шипение опять. Здесь есть кто-нибудь? Здесь есть кто-нибудь? Что-то проскальзывает. Это, наверное, комары, мухи и все остальное. На камере я вижу. А так. Ты боишься мне ответить?
Боишься мне ответить? Боишься мне ответить? Друзья, я не знаю, что произошло. Сейчас могли сыграть полы. Сейчас там шорохи, я не знаю, слышит ли микрофон или нет. Пушка у меня села, неожиданно села. Такого никогда не было. Ставил, заряжал. Точнее, ставил новые батарейки. Одновременно моргание фонаря и шорохи в стене какие-то. Пушка села неожиданно. Возможно, из-за этого раздались какие-то громкие вот эти непонятные звуки. И из-за аккумуляторов, может, какой сбой. Что намекает таким? Камера еще упала. Трещит, трещит. Сейчас перестала. Не знаю, мне здесь как-то сейчас вообще моргание опять фонарика. И шорохи. Именно он моргает, когда происходят шорохи. Я думаю, друзья, на сегодня надо закончить. Потому что мне как-то сейчас нехорошо уже. Ну, именно состояние. Не знаю от чего. Может быть, от волнения такого, от того, что... В общем, друзья, на этом пока все.